и инструкций по применению соответствующих пиротехнических изделий. Необходимо соблюдать следующие правила. Хранить изделия в сухом, отапливаемом помещении в оригинальной упаковке. Хранить в местах, недоступных для детей. Категорически запрещается разбирать пиротехнику. Не хранить во влажном или в очень сухом помещении с высокой температурой воздуха, более 30 градусов, вблизи обогревательных приборов. Отсыревшие изделия запрещается сушить на отопительных приборах или с применением нагревательных приборов, например, бытовых фенов. В случае обнаружения фактов продажи пиротехнических изделий, не отвечающих требованиям, потребитель вправе обратиться с жалобой в Роспотребнадзор и Ростехнадзор. Всех с наступающим Новым годом! Берегите себя! Здравствуйте! Эфир нашего телеканала продолжит брифинг оперативного штаба Якутии по борьбе с коронавирусом. Узнаем о текущей эпидобстановке в регионе. Ольга Валерьевна, здравствуйте. Какова эпидситуация в республике на сегодняшний день? Добрый день, уважаемые жители Республики Саха-Якутия. Санитарно-эпидемиологическая ситуация в республике остается напряженной. Действует указ о повышенной готовности на территории республики. За последние сутки на территории, по данным управлением Роспотребнадзора, зарегистрировано 190 случаев новых случаев коронавирусной инфекции. На столицу республики приходится 84 случая. Большое количество случаев зарегистрировано в Нирингринском, Мегино-Кангаласском, Мирнинском, Алданском районах. Необходимо обратить внимание на увеличение количества случаев в Вилюйском районе и, соответственно, на Усть-Алданский район, в котором также увеличилось количество выявленных случаев коронавирусной инфекции. От 1 до 4 случаев зарегистрировано в 18 районах республики. За ближайшие сутки за прошедшие сутки проведено 1564 исследования на новую коронавирусную инфекцию. Всего за весь период с начала пандемии на территории республики обработано 860 064 теста. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, безусловно, у нас наступает, наверное, самая любимая неделя, неделя встречи Нового года. И у нас у всех новогоднее настроение. Безусловно, режим повышенной готовности остается. Тем не менее, я хочу обратить внимание на моменты, которые связаны с празднованием Нового года. Указом главы Республики Саха-Якутия установлены ограничения в части совместных празднований мероприятий. Указ готовился таким образом, чтобы все-таки Новый год стал поистине семейным праздником. И, безусловно, та информация, которая идет от административных комиссий о проведении достаточно больших и крупных корпоративов, она не может у нас не вызывать вопросов. В любом случае, при проведении совместных мероприятий. Помните четко принципами, которые мы старались жить, и вы прекрасно их соблюдали в течение всего этого года. Это прежде всего, и стараться соблюдать и социальную дистанцию, и не увеличивать тот круг контактов, который с вами был в течение всего этого года. Поэтому еще раз обращаю ваше внимание на то, что торговые учреждения и точки в Республике Саха-Якутия вправе работать на более длительное время. Выбирайте для посещения магазинов время тогда, когда, соответственно, там меньше народа. И, соответственно, не подвергайте свою жизнь, прежде всего, опасности. Вирус сегодня есть. У нас в больницах республики сегодня продолжают лечение наши больные. К сожалению, увеличивается количество тяжелых больных, приезжающих и доставляемых из улусов республики. Поэтому очень хочется, чтобы новогодние праздники мы встречали с вами не на больничных койках. Спасибо. Это был брифинг оперативного штаба Якутии по борьбе с коронавирусом, а мы переходим к выпуску новостей. С 1 января вступают в силу важные законы и правила, которые коснутся многих россиян. В частности, полностью заработает система прямых выплат по больничным. Этот механизм позволит застрахованным гражданам получать пособие не через работодателя, а напрямую из фонда соцстрахования, гарантируя выплату пособий работнику вне зависимости от финансовой ситуации в организации.
А органам, предоставляющим госуслуги, запретят требовать от заявителя документы, подтверждающие его заработок. Свидетельство о государственной регистрации актов гражданского состояния нужно будет предоставлять только в случае их выдачи в другом государстве. В новом году вступит в силу новый перечень работ с вредным и опасными условиями, где ограничивается применение труда женщин. В устаревшем перечне было порядка 400 профессий, в обновленном порядка 100. Документ разрешил женщинам работать, к примеру, машинистами электропоезда или быть матросом на судне. В число запрещенных для женщин отраслей по-прежнему входят химические производства, добыча нефти и газа. И еще одно важное изменение. С 1 января предоставлять налоговые декларации по транспортному и земельному налогу больше не нужно. Сообщения об их суммах будут формироваться в автоматизированной информационной системе Федеральной налоговой службы России. Как будет развиваться Арктика в ближайшие 4 года? В правительство внесена новая госпрограмма развития арктической зоны. Об этом сообщил вице-премьер, полпред президента в ДВФО Юрий Трутнев. Объем финансирования программы составит 19,5 миллиардов рублей. В первую очередь средства направят на поддержку реализации инвестпроектов, благодаря которым в Арктике в ближайшие 4 года появится 30 тысяч новых рабочих мест. Правительство работает над механизмом, который позволит перенаправлять 50% налоговых доходов от новых инвестпроектов в Арктике на социально-экономическое развитие арктических регионов. Механизм должен заработать в следующем году и стать дополнительным источником финансирования арктических регионов. Правила сдачи ЕГЭ изменятся в следующем году из-за ограничительных мер. Об этом рассказали в Минпросвещении и Рособорнадзоре. Так, для выпускников 11 классов и других участников ЕГЭ досрочный период проведения экзаменов отменяется. Для получения аттестата о среднем общем образовании выпускникам, которые не планируют поступать в вузы, вместо ЕГЭ нужно будет сдавать государственный выпускной экзамен по 2 предметам. Это русский язык и математика. Выпускникам, которые собираются поступать в вузы и будут сдавать ЕГЭ, достаточно сдать на удовлетворительный результат экзамен по русскому языку, чтобы получить аттестат. ЕГЭ по математике базового уровня в следующем году проводиться не будет. Основной период ЕГЭ ориентировочно пройдет с 31 мая по 2 июля для всех участников экзаменов, в том числе для выпускников прошлых лет. 85 лет исполнилось Алекминской центральной библиотеке. Она носит имя выдающегося якутского драматурга, переводчика, первого якутского киносценариста Льва Львовича Габышева. Чем сейчас живет библиотека, расскажет наш корреспондент Елена Фаст. Библиотека. Чаще всего здесь тихо. На полках ровные ряды книг. Книжный фонд составляет более 40 тысяч экземпляров. То и дело открывается входная дверь и заходит очередной посетитель, для которого книга сохранила свою прелесть в мире современности. Кстати, сейчас библиотека идет в ногу со временем. У нас центр правовой информации есть при библиотеке, интернет-класс есть, возможность доступа в электронную библиотеку национальной библиотеки. Много возможностей, при желании все можно. 85 лет исполнилось районной библиотеки. Большой временной промежуток, в который менялось многое. Вроде бы как бы и мало времени, и в то же время это все-таки история нашего района, города, республики, страны, можно сказать так. Это история библиотечного дела, статус, как мы получили именно районной библиотеки. Когда-то мечтали эту дату встретить очень ярко, улыбается Алена Валерьевна. Помните, мы мечтали как? Да, в Северянке, да с большим таким размахом, да все наши филиалы, да столько гостей. Но пандемия вносит свои коррективы в нашу жизнь. И мы вынуждены где-то встречаться малыми группами. Но я вас искренне рада всех видеть. Я вас всех поздравляю с такой торжественной датой, с юбилейной датой. Тем не менее, хоть и небольшим составом встретились, перелистнули страницы, а их даже в последнее время немало. Несмотря на соблюдение всех требований, библиотека продолжает жить для своих читателей. 64 онлайн-конкурса, около 300 тысяч просмотров и 1500 подписчиков. Такой результат у этого времени. Но, как бы ни складывалось сейчас, книга не может утратить